Окружающий мир вообще не перестает подкидывать людям загадки, иногда пугающие. В объектив случайных очевидцев попадают порой редчайшие природные феномены. Варвара Ермакова собрала самые удивительные кадры живой и неживой природы. Очень странные дела. Никто наверняка и не поверит. Хотя мне кажется, это что-то вполне земное. Эх, не всем везет повстречать внеземное чудо. Да почему сразу внеземное, между прочим, и на Земле чудес хватает? Ну, может быть, не совсем чудес, но почти. Эти кадры, снятые буквально на днях в окрестностях Сочи, уже облетели весь мир, заставив интернет-общественность ломать голову. Что же это такое? Портал в иные миры? Посадка НЛО? Правда, физики слегка потушили энтузиазм сторонников всяких мистических версий, объяснив это редкий оптический эффект. Световой столб появляется, когда в атмосфере образуются ледяные кристаллики, которые отражают лучи Солнца или Луны. Но даже после такого развенчания чуда видео продолжает собирать миллионы просмотров. Но красота же! Автору этого ролика, жителю Канады, повезло не меньше. На зависть ученым он стал свидетелем еще одного интересного природного явления. Возможно, в водоемах с очень медленным течением. Кстати, исследователи еще точно не определились, как это называть. Ледяной круг, ледяной блин. Некоторые голосуют за ледяную кастрюлю. В старые времена считали, что так нечисть помешивает свой дьявольский супчик прямо в реке. И, конечно, обходили уникальное природное явление стороной. Интересно, что бы они сказали, увидев вот это. Отставить панику, законы гравитации на планете Земля пока еще вполне действуют. Да и конкретно в Шотландии, где это снято, тоже. Водопад падает вверх, а не вниз из-за сильного ветра. Правда, чтобы такое произошло, совпасть должны были множество факторов, уверяют ученые. Скорость ветра, сила волн, влажность. Да и очевидец должен быть точно настоящим счастливчиком. Кому попало, запечатлеть такое не удастся. Вот что значит оказаться в нужное время в нужном месте. Whoa! Автор этого ролика кричит от восторга не случайно. В комментариях он специально пояснил, чтобы посмотреть на такое редкое поведение птиц. Нес вахту в полях часами. Мурмурация, да, вы не ослышались, по-научному это называется именно так. Явление не уникальное, но довольно редкое. Почему стая птиц начинает вдруг себя вести как единый организм, ученые не вполне понимают. Есть версии, что это способ защиты от хищников. Выглядит, конечно, слегка зловеще. Но не настолько, как эти кадры, которые последнюю неделю бурно обсуждают пользователи интернета. Очень странный ролик выложила в соцсеть жительница городка Гэллоп в штате Нью-Мексико. Что это, сбой матрицы, видеомонтаж или чертовщина? Версии самые разные. Конечно, веру общественности в чудеса опять пошатнули ученые, зоологи на сей раз. Что? Они утверждают, что такой эффект может быть, если ворона летит со скоростью, равной скорости встречного ветра. Так, надо посчитать. О, а вот все же и чудо, захотелось учебники перечитать.